Студия типа кино посетила арт-пространство Битком, где в данный момент происходит международный хип-хоп лекторий, где примут участие представители хип-хоп культуры Тольятти и Соединенных Штатов Америки. 21 февраля в арт-пространстве Битком состоялась встреча с американской делегацией, представляющей Тринити колледж, штат Коннектикут и одну из самых авторитетных хип-хоп организаций в мире Temple of Hip Hop. Международный проект хип-хоп лекторий состоялся в Тольятти благодаря совместной работе общественной организации Da Exit, движения Хип-хоп Союз из Москвы и тольяттинской некоммерческой организации Федерация спортивного танца Break Dance. Проект заключается в распространении знаний о хип-хоп-культуре, о брейке, о рэпе, о музыке. Несмотря на задержку самолета и срочные перестановки в программе, атмосфера вечера была по-настоящему кочевой. Дожидаясь заграничных гостей, участники-танцоры не могли сидеть на месте и устроили танцевальные батлы в стиле хип-хоп и брейкинг. Победителя определил прибывший вскоре судья Бибой Тайгер, танцор, педагог, победитель множества брейк-фестивалей в Америке и за ее пределами. Судья также приготовила для тольяттинских танцоров мастер-класс, состоявшийся на следующий день. Как участник команды Poetry in Motion Crew, что в переводе означает «поэзия в движении», Бибой Тайгер ставит важную цель – ломать навязанные негативные стереотипы о хип-хоп-культуре и вдохновлять молодое поколение танцем как средством художественного самовыражения. Следующим гостем лектория стал профессор Тринити колледжа Сет Маркл, который и прочел лекцию по хип-хопу. Оказывается, в Америке хип-хоп-культура активно внедряется в образование. Организация Temple of Hip Hop имеет свое отделение в Тринити колледже, где изучают возможности взаимодействия этой уличной культуры с образованием и развитием молодых людей. Hip-hop and film, global hip-hop culture. Сам Сет преподает историю хип-хопа, кино, которое связано с хип-хопом, все это преподает, и международные отношения. But we also have hip-hop artists who come into the classroom. Студенты колледжа совместно с организацией проводят международный хип-хоп-фестиваль, который вновь состоится в США в апреле этого года. Этот фестиваль со своей лекцией о развитии хип-хопа в России посетит уже наш тольяттинский брейкер Юрий Савельев. Хаим Келли, более известный под псевдонимом Self Safis, поэт, битмейкер, рэпер и общественный деятель, провел для тольяттинских рэперов мастер-класс по фристайлу с весьма необычными заданиями. Например, передать эмоцию и смысл, не используя слов. На счету Self Safis организация более сотни семинаров под названием Rap Poetry в различных культурных центрах, библиотеках и университетах. В качестве независимого судьи гость выбрал победителя батла по фристайлу. Вечер завершился общим джемом танцоров, рэперов и музыкантов. Атмосферу заряжали гости из Москвы, диджей Дедуля Пи и барабанщик Мэтт Чиф совместно с тольяттинскими музыкантами. Тольяттинцы, получившие в этот вечер не только призы за победу в батлах, но и мощный творческий заряд, отметили – это был действительно true hip-hop. И неважно откуда ты, из Тольятти или из Коннектикута, хип-хоп объединяет. С вами была студия Типа Кино.